Говоримо про ситуацію в Покровську. Її називають в цілому і аналітики, і Діпстейт критичною. Кажуть, що там це місто знаходиться під шаленим тиском росіян. Ворог масово інфільтрується через діру у нашій обороні, і також повідомляється, що закріпитися в цілому росіяни хочуть і прагнуть наразі в східній та північній частині Покровська. На ваш погляд, чи є ще шанс врятувати місто? ну Город як город. Там я не знаю, будет ли он восстановлен когда-нибудь. Например, оккупанты уже вычеркнули э, город Попасную из списка населенных пунктов, потому что восстанавливать его бесполезно. Поэтому мы говорим о районе обороны, а не о городе. Город убит. Э, так вот район обороны сейчас находится в критическом состоянии в первую очередь потому, что э, в тылу этого района килзона что не просто затрудняет, а делает невозможной нормальную, нормальную логистику. Плюс непосредственно в самом районе обороны противник прорвался в полосе, ну, одной из бригад уже звучало, но я не знаю, насколько там точно, не верифицировал, какой, поэтому говорить не буду. Но в полосе одной из бригад противник зашел в город в населенный пункт и судя по всему, у нас недостаточно сил и средств для того, чтобы его в этом городе блокировать, ну, остановить по рубежам на каком-то из рубежей. Тем более он проник, скажем так, в северо-западную часть города, таким образом формируя охват еще более плотнее, чем был до этого прорыва. Поэтому мое Такое мнение, что продолжение обороны этого укрепрайона нам невыгодно. Мы можем там еще продолжать боевые действия наши войска, если не будет команды на отход. Но, по моему мнению, профессиональному, оборона этого укрепрайона украинской армии категорически невыгодна. Потому что в первую очередь из-за затрудненной логистики, и во-вторых, потому что противник ну в данном случае не применим такой термин но можно сказать вышел на оперативный простор внутри города то есть для того чтобы вести бои в городе город должен быть насыщен пехотой у нас нет такого количества пехоты чтобы вести бои ну, в столь на обширном городе то есть это будет очаговая какая-то оборона очаговые выпады какие-то встречные бои, там противник, э, и мы будем маневрировать по одной э, территории. Вот. Но так как противник имеет преимущество в живой силе, он будет насыщать этот, э, эту городскую застройку. И мы по итогу все равно проиграем. Потому что э, в городской застройке такого города, скажем так, немаленького, э, преимущество имеет та сторона, которая имеет преимущество в количестве людей. Потому что по дроновой компоненте у нас плюс-минус паритет, а вот э, пехота, они, конечно, нас выдавят. И так как реально есть угроза сокращения и так э, скудной логистики, э, я считаю, что настал момент вывода, выводить войска из Мирнограда и других участков этого района обороны. Когда примет решение командование, понятия не имею, но я уверен, что этот момент настал. Ну, то есть, это вопрос времени, все равно, как бы, мы ведем. Да, да. То есть, скажем так, если не будет команды на отход, эта беда продлится еще, может продлиться до месяца. То есть, несколько недель запросто. Может, даже и больше немного. Но это беда. То есть, грубо говоря, такого типа боевых действий нам категорически нельзя втягиваться. Потому mm -hmm. что в этих боевых действиях, скажем так, пропорция потерь... Там, приближаются к один к одному. А мы не можем себе позволить такого типа боевые действия. Ввиду того, что мы не располагаем тем ресурсом. И мы по-другому, мы, это я имею в виду украинская нация, не командование, к сожалению, по-другому относимся к своему людскому ресурсу. Мы относимся к ним как к людям. А противник относится как к наемникам, которых не жалко, которые сами подписали свой, свое решение там, пойти за деньги и убивать других людей. Арті, мій колега Василь Пахню, аналітик військової війни, зокрема пише, що можна зробити. От я просто процитую його. Він каже, блокування інфільтрації з півдня це пріоритет номер один, якщо не закрити пробойно, де в смузі відповідальності однієї тече, Далі діла не буде. Власне, те, що ви сказали, зачистка каже, що є певні сигнали, що це відбувається. Зведення введення свіжих сил, здатних тримати оборону і чесні доповіді щодо ситуації. С СТД, так как я прорахувала, а СПД еще одно, что таки нам просто даст, нужно выиграть и час? Ну, что значит выигратый час? и час ⁇ это тянуть с потерей этого укрепрайона. Я повторюсь, мы там сейчас воюем в невыгодных для себя условиях. Поэтому смысла тянуть я не вижу. Нам нужно переходить на рубежи, на которые, которые удобнее и выгоднее оборонять, чтобы противник платил в десятки раз больше, чем э, мы за оборону э, других рубежей. Здесь мы приближаемся к пропорции один к одному. Это не считая еще потери на логистике. Это один к одному это в боевых действиях. А мы еще несем потери на логистике, которые практически проходят через киллзон. В таких условиях категорически нельзя вести боевые действия, если вам не безразлична судьба своих солдат и если у вас их критично мало. Поэтому командование обязано принять решение о переходе на оборону на другом рубеже. Это мое глубокое убеждение. Катя, можете пояснить, пожалуйста, почему то у Центра про дезинформации нашему говорят, что оточене о покровищской мае, в куплец-хутешной мае? Ну, де факто окружения нет. То есть нет противника угу. на всей полосе, соединяющей наши войска с большой землей, скажем так. Но угу. эта полоса находится в килзоне. Противник очень плотно ее контролирует. И прохождение этой зоны возможно только в условиях особых погодных условий. Поэтому, ну или одиночными солдатами, так сказать, с постоянным контролем воздуха, там, перебежками от одного куста к другому, от одного укрытия к другому. То есть так невозможно обеспечивать логистику большой группировки. У нас там немало войск. Я уверен, что речь идет о не сотнях, а о тысячах на, во всем этом районе обороны. Поэтому я считаю, что командование обязано принять решение. Угу. Арте, якщо ми відходимо, тоді що далі мається на увазі для ворога і для нас? Ну, як звичайно, відход підрозуміває заняття позицій на других рубежах оборони, більш удобно, ніж ті, які залишаються. Ну просто знаєте, без угла писала про те, що все там далі, вже Краматорськ, Дніпропетровська область, все пропало, ну якби вона на цьому акцентує увагу далі. Ну, без угла, може, і все пропало. Э, не знаю, э, что там у нее на голове, кто ее консультирует. Дело в том, что в э, текущем состоянии войны, чем более открытая местность, тем она более непроходима. Поэтому вот эти вот поля, которые между Покровским и Павлоградом, как раз, если в них есть войска, если в них есть войска, mm. если сохранят боеспособности войска, которые находятся у нас сейчас в этом кармане. Если они ее полностью потеряют, и их надо будет отводить вообще в тылы там приводить в чувство, э, то нам неким не будет прикрывать и эти поля. Так вот, при наличии пехоты в небольших количествах, а в достаточных количествах, э, вот эти вот поля непроходимы, за счет того, что килл очень глубокая и очень плотная, и самое главное, прозрачная. Поэтому никаких, никакого там оперативного простора нет. Это терминология прошлых веков, прошлых войн, высокомобильных, маневренных войн. Сейчас, при том, что килзона э, достигает глубины до 20 километров, и атакующие действия производятся только пехотой, потому что броня горит, э, никакого оперативного простора не существует. По крайней мере, ну, россияне не в состоянии его обеспечить.